Липач гем розовый. Да это аленький цветочек. Но мне Вадос дал поиграть, хочется потестить аленький цветочек. Мне Вадос дал аленький... Спасибо за рейд кассу Мирицу. Спасибо за рейд. Я хотел просто потестить, типа, мне дали аленький цветочек, мне дали вермиллион и дали фиолетовый. Здорово всем, здорово, кто с рейда. Шо, блядь? Да не пиздите, я только Как Вадосу... же ты меня игнорируешь? Там. ЧСВ, вруби трек. Погромче, пожалуйста. Там не было трека, спасибо большое. Я не игнорирую, блядь, я сказал, я возьму